Всем привидоли, дорогие подписчики и друзья. С вами Терминатор С. И сегодня мы, получается, в 9-й раз поиграем во ФНАФ 2. Итак, снова третья ночь. Пум-пырум-пум, пум-пырум-пырум. Бонни, Бонни, надо выйти. Бонни, Бонни, надо выйти. Кыш. Фокси, Фокси, надо выйти. Что на меня зырит? Так страшно, когда ты опускаешь этот экран с камерами, и там может быть какой-нибудь скример. Ладно, вот так, вот так, вот так, вот так, только я великий мастер. Давай. А, так вот. Вот он, вентилятор. Вентилятор будет главным врагом в 6-й части ФНАФ. ФНАФа. Кыш. Кыш, синее отродье. Давай, уйди уже. Ну, кыш. За кавабангу! Уходи. Вентилятор. Да. Где? Куда, где? Кого? Ля-ля-ля. Так. Вентиляция, проход. Вентиляция, проход. Марионетка. Хрен тебе. Ты здесь? Нет. Мгм. Ой, так Чика вообще еще здесь, и Фредди. Хватит хайкать. Меня раздражает это хай иногда. Ну слушай, тут... Все, можешь уходить. Фокси, Фокси, надо выйти. Что? Нет, стоп. Ты реально так мстит за то, что... Нет, фу, фу. Какого хрена? Фу! Пучеглазый, уходи, вентилятор, убей его. Вопрос, а где у него в руках батарейки? Ой. Ну все, кирдык. Э, Баллонбой? Меня спас Баллонбой? Только что же в офисе стоял.
Кстати, там никто пучеглазый маленький внизу не мешал? Ты ни об кого не мог, не хотел там споткнуться? Лучше бы ты споткнулся об него, и чтобы он пострадал сильнее. Ну, Баланбой, ты задолбал. Реально. Ладно, на этом все. С вами был Терминатор С. Всем до свидули. Хорошего настроения, удачи. Подписывайтесь на мой канал. А, ты, Баланбой, еще ответишь. Ответишь.